Всем добрый вечер. На улице ветер, довольно сильный. И вот как раз пришло время подарить вам ритуал, связанный с ветром. Но это для практиков. А пока закроем окно, потому что это обучающий ритуал, скорее. Что следует делать, когда ветреная погода? А в России ветреные погоды чередуют друг друга, особенно зимой. Дорогие друзья, ветер – это не просто сгусток воздуха, который собирается воедино и начинает передвигаться. Ветер – это нечто большее. Ветер носит магический характер. Считается, что буря и ветер поднимаются демонами для того, чтобы утолить их жажду энергии. Очень часто ветра, ураганы приносят очень много разрушений, горя. Это тоже определенный сброс энергии в атмосферу, потому что горе людей от потери, иногда и человеческие жертвы, они приносят определенную энергию для темных сил. Именно поэтому было принято во время ветра отчитывать людей, отдавать отрицательную энергию демонам ветра. Именно поэтому было принято в ветреное время призывать темные силы. Помните стихи Пушкина про ветер? Да? «Домового ли хоронят, ведьму ли замуж выдают». Ветер всегда ассоциировался с определенными темными, скажем, моментами магии, мистики. Буря, ветер, ураган – отличное время для того, чтобы пополнить себя силой. Я буду постепенно учить вас, как получать энергию от грозы, от ветра, от определенных других проявлений природы, которые могут вам помочь во многом. Есть такой ритуал – наказать обидчика во время грозы. Это вообще ритуал вуду. Но поскольку слова не всегда передаются, но есть действия, а мы знаем, что ведьмы, которым дано, которые одарены этим, им приходят эти знания из ниоткуда, они работают. И вот есть мой вариант отдавания, то есть мщения врагам во время грозы. Очень сильно действует. Один раз, последний раз, который я это делала, просто нужно ловить момент. У человека случился сердечный приступ. Еле откачали. Потому что гроза, которая режет напополам небо, может разрезать и сердце. Потому что инсульт, инфаркт, они похожи на молнию, которая просто разрезает, знаете, ионы мозга или сердца. Тем самым приводит к летальному исходу. Но об этом после. Вот сейчас ветер я прочитаю один раз вот просто в учебных целях, а потом открою и прочитаю уже для себя. Читать можно столько раз, сколько считаете нужным, сколько у вас есть потребность. Вот эти энергетические волны ветра и те демонические силы, которые сопровождают это явление, это у нас тут рядом живущие ублюдки, которые не могут дверь закрыть по-человечески, вечно так бьют, что просто стена отваливается. Итак, вот эта энергетическая сила ветра и сила демонов, которые находятся в этом вихре, они усилят вас. Усиливайте себя почаще различными работами, ритуалами. Усиливайте, дорогие друзья. Наша
цель не только помочь людям, надо и о себе думать, и себя помнить. Не забывайте о себе, потому что вы должны время от времени себя заряжать этой энергией, чтобы ваше ремесло было удачным. Уделяйте себе иногда время, отказывайте всем и займитесь собой. Итак, начнем. О, выхарь, кружи сивой, и духов зови ко мне, и дорогу ко мне открой. Через силу свою на крыльях могучих, из гор и озер, из лесов дремучих. От демонов древних, демонов могучих, призываю я силу древнюю, силу темную на помощь ко мне, чтобы служили мне, усилили меня утром и вечером, на рассвете дня и в ночной тиши. Сила древняя, ко мне поспеши, на крыльях ветра, силой вихря, приди ко мне. Сила, дай мне то, что я просила. О, ветер демонический, силой магической, голосом ведьмы я призываю темную силу для помощи мне. О, сила древняя, приди же ко мне и сделай меня еще сильнее, и ремесло мое успешнее в 100 раз. О, духи темные, услышьте меня, отныне я друг и сестра для вас. Истинно так заклято.